нашли водопад. Вот он. Да. А мы Крайний поняли. водопад. А еще тут озеро. Мы проверим. Мы ходили проверим, как тут глубоко. Так не задумывалась. Вода хорошая, классная. Так, ну, если идет обрыв, Смотрите, там пещера. Сейчас мы будем проверять школу. мы с комнатой проверим, что работает на самом деле. Видите, как там? Продолжение. Привет. Отсюда вода вытекает. Маша, я тебя удивлю. Я сейчас добавляю. В общем, это, наверное, самое классное место, которое мы сегодня встречали. Здесь есть пещера, водопад, углубление под ним. Сейчас здесь еще одно углубление есть, тоже очень классное. Вот оно. Вот такое вот. Здесь трубы какие-то, но это не важно. Там еще зеленуха. Вот здесь тоже углубление. А я наверное, такой, что это глубоко. Тут абориген плавает. Сам-то, а там туда по выходит из воды. Все, сейчас мы пойдем дальше по водопаду карабкаться. Я такой. Тоже очень классная такая зеленая штука. Углубление. Все. Понимаешь? Вот такое классное углубление. Там, думаю, будут еще. Потом дальше водопад продолжается. Там очень красиво. Там вообще классно. Очень круто. Все очень Холодно, хорошо, просто супер. прекрасно. Да. Там ты раз не полез в водопад. Вот такой вот водопад очень красивый. Я сказала, иди. Лёха, раз я абориген, то ты водяной. Здесь опять углубление. Тут очень скользко. Вот, а теперь можно нырять. А что я там не плываю, хочу туда. Водопад закончился, тут вот он. Да, вот дальше вот все вот этот вот водопад был. Вот его конец. Вот это такая вот стена. Я думаю, что там какая-то речка будет прям такая большая, что это все вытекает оно сюда. А тут камни. Вот только тут такая маленькая речка. В принципе, это тоже сойдет. Здесь очень глубоко. Мне прям вот по пояс вода. Вон там аборигены купаются. Попробую туда залезть. Все, я залез вот на водопад. Вот такая вот тут платформа. В принципе, тут тоже очень красиво.
Туда дальше я уже не пойду, потому что не хочу. Поэтому. Ну и вот. Вот тут труба, она как навесной мост прямо сделана. Сейчас пойду, покажу, что там. Дальше. Вот такая вот тут платформа бетонная. И вот здесь я купался. Вот тут водопад. Все вот так вот красиво выглядит. В общем, думаю, на этом все. Всем пока.